Там русский дух, там Русью пахнет. Мне.
детство, откуда у тебя пёс такое детство? Закажу балага службу, чтоб стала ему не в мочь, а требую, чтобы он ее исполнил точь-в-точь. Точь-в-точь! Так ты лоб от расправы избавишь, и балага турил на спал ты отправишь. Стало на сердце попа веселее, стал он глядеть на балду посмелее. Вот он кричит: поди-ка сюда, верный работник балда. Слушай, платить обязались мне черти, а брок о самой моей смерти. Лучше у меня не надо для дохода, да есть на них недоимки за 3 года. За 3 года. А у нас, по-моему, понапрасну. Yeah.
Что ж, боишься выйти на тучки? Чего ж ты ждешь? Да жду вон этой тучки. Зашвырну туда твою палку, да и начну с вами чертями свалку. Испугался весь он, да где бы рассказывать про волну победу, а море понять шумит, а чертям веревкой грозит. Что ты хлопочешь? Будет тебе оборот, коли захочешь. Нет, говорит балда, теперь моя череда. Условия сам назначат, задам тебе мраженок задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Видишь, там сивая кобыла. Кобыла подобитка ты, донеси ее побыстрей. Снесешь кобылу, а брок что? Не снесешь кобылу, он будет он мой. Бедненький пес, под кобылку падает, поднатужился, поднапружился, приподнял кобылку, ты бы шагу шагнул, на третий упал, ножки протянул. Обалдай, глупый ты пес, куда ж ты за нами полез? И руками-то снести не мог, а я смотрю, снесу промеж ног. Сел балда на кобылку верхом, да версту проскакал, так что пыль столбом. Испугался пещерок, да где ты пошел рассказывать про такую победу? Черти стали в кружок, делать нечего, собрали полный оброк, да на балду свалили мешок. Идет балда, покрякивает, а вот за виде балду вскакивает, за попадью прячется, со страху корячится. Балда его тут отыскал, отдал оброк, платы требовать стал. Бедный поп подставил лоб. Первый